Всем привет! Вы на канале Вуаля Ас, и с вами я, Ирада. Друзья, сегодня поделюсь опытом, как я готовлю безумно вкусный, душистый, ароматный и сочный обжаренный фарш. Часть обжаренного фарша оставлю для долмы ассорти, а другую часть соберу по контейнерам и использую в дальнейшем как полуфабрикат. Рецепт долмы ассорти совершенно другая история, поэтому внизу под видео и в верхнем углу экрана оставлю ссылку на рецепт долма ассорти. А вот в сегодняшнем видео я хочу поделиться своим опытом о том, как я готовлю сочный обжаренный фарш полуфабрикат, и наглядно покажу один из вариантов, где можно применять такой полуфабрикат. В принципе, мясной фарш уже есть полуфабрикат, и даже его присутствие в морозильнике очень и очень выручает нас. А обжаренный мясной фарш полуфабрикат еще больше выручит любую хозяйку. Что ж, я начинаю. Всем приятного просмотра. А гостей приглашаю подписаться на мой канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые вкусные, полезные и практичные видеорецепты от Вуаля Ас. Для приготовления обжаренного мясного фарша полуфабриката мне понадобится говядина, курдюк. Если мясо жирное, например, грудинка, то курдюка можно и не класть. Далее репчатый лук, соль и пряности. Конечно, пряности можно положить на свое усмотрение и вкус. А я положила куркуму, красный и черный перец, имбирь, сумах, он же барбарис, тмин и мускатный орех. Перечень и количество всех ингредиентов, как всегда, опишу под видео. Итак, для начала мою мясо и даю в воде стечь. Перед тем, как пропустить мясо через мясорубку, надо бы разрезать его на маленькие кусочки. Но так как за меня это сделали наши мясники, в моем случае в этом нет необходимости, и я перехожу к следующему этапу. Лук и нож кладу в холодную воду. Затем снимаю шелуху с лука и обратно кладу его в холодную воду. Это хотя бы на чуток защищает наши глаза от горечи лука, и таким образом глаза меньше горят и слезятся. После лук тоже разделяю на кусочки и прокручиваю его вместе с мясом на мясорубке. Друзья, после того, как полностью прокрутите мясо и лук на мясорубке, советую пропустить пол кусочка хлеба через мясорубку, и желательно не совсем свежего. Вот этот маленький кусочек хлеба прекрасно очистит детали мясорубки, и промывать ее будет легче. Идем дальше. Мясо прокручено. Я насыпаю все пряности в отдельную миску и мешаю их. Затем насыпаю пряную смесь и соль в мясо, все хорошенько мешаю, ставлю сотейник на плиту и тушу мясо. Прокрученное вместе с луком мясо сначала буду тушить на среднем огне 40-50 минут под закрытой крышкой, а затем, открыв крышку сотейника, обжарю его примерно 20 минут. Периодически надо будет мешать мясо, а при необходимости уменьшить огонь. Ничего сложного. Обжаренный таким образом фарш получается очень сочным и безумно вкусным. Но все же хочу подметить маленькую тонкость. Сочный обжаренный фарш можно получить не только за счет метода обжарки, тут очень многое зависит и от самого мяса, от его качества. Если мясо не жирное, какую бы технологию вы ни применяли для обжарки мясного фарша, и сколько бы лука в него не добавляли, вам не удастся получить в итоге сочный обжаренный фарш. Друзья, наверняка мои постоянные зрители уже давно заметили, что я весьма широко применяю заготовки полуфабрикатов в своей кухне. Это могут быть какие-то мясные полуфабрикаты, в частности, это могут быть котлеты, долма,
фаршированные не только мясом, но и растительного происхождения ингредиентами, овощи. Это могут быть только сами овощи. Вот недавно я как раз делилась своим опытом, как я готовлю полуфабрикат из фасоли, и далее показывала, что из него можно делать. А готовится из фасоли очень вкусный и полезный, богатый микроэлементами обед лобиа. Кстати, сейчас сезон молодой осенней фасоли. Переходя по ссылке, которая отразится на верхнем углу экрана, вы можете просмотреть это видео и при желании запастись фасолью на зиму. Поверьте, это палочка-выручалочка для любой хозяйки. Так, идем дальше. Мясной фарш с луком обжарился и полностью остыл. Как я уже говорила в самом начале видео, большую часть обжаренного фарша я оставлю для долмы ассорти, а часть соберу по контейнерам. Запасаться обжаренным мясным фаршем-полуфабрикатом удобно тем, что вам не придется каждый раз из-за 300-500 грамм мяса врубать мясорубку, чистить лук, жарить мясо, потом мыть посуду и так далее. Куда удобнее один раз купить, допустим, килограмм или 1,5 килограмма мяса, пройти все вышеперечисленные этапы, а затем раскидать готовый полуфабрикат по контейнерам или же герметичным упаковкам. Поверьте, в современных no-frost холодильниках обжаренный фарш не меняет свой вкус. Все. Контейнеры с обжаренным мясным фаршем полуфабрикатом укомплектованы, и я убираю их в морозильник. Каждый из этих контейнеров с обжаренным мясным фаршем полуфабрикатом выручит меня при приготовлении пирогов или блинчиков с мясом. Также обжаренный мясной фарш полуфабрикат – отличное дополнение к отваренным макаронам, хинкали, ну и так далее. Друзья, по принципу «лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать», плавно перехожу ко второй части видео. Сейчас наглядно покажу вам, как я применяю обжаренный мясной фарш-полуфабрикат в нашем рационе. Итак, отвариваю макароны. Для этого в кипяток кладу соль и топленое масло, чтобы макароны не прилипали друг к другу при варке. Насыпаю макароны в кипящую воду и варю их примерно 15 минут. Отваренные макароны откидываю в дуршлаг и подаю их на стол. Но перед тем, как подать отваренные макароны на стол, применяю маленькую хитрость, а если современным языком, то маленький лайфхак. Сверху на макароны кладу обжаренный мясной фарш-полуфабрикат, томатный соус, при желании его можно заменить на кетчуп, и мелко нарезанный свежий укроп. Таким образом, с легким движением руки, а именно с добавлением буквально нескольких ингредиентов, самые простые отваренные макароны превращаются в добротный и достойный обед. И вопрос не только в добротном виде обеда. Сочный и душистый мясной фарш, не менее душистый томатный соус и свежий укроп придают самым обычным отваренным макаронам самый необычный, я бы даже сказала, изысканный вкус. Ну что, вуаля! Невероятно вкусный, ароматный, душистый, очень и очень нежный, сочный, обжаренный мясной фарш-полуфабрикат и не менее вкусные сваренные макароны с обжаренным мясным фаршем готовы. Друзья, а попробуйте приготовить обжаренный мясной фарш-полуфабрикат своими руками и без консервантов, ведь ничто не заменит домашнюю кухню. Вот такой обжаренный мясной фарш-полуфабрикат имеет очень универсальное применение. Обжаренный мясной фарш-полуфабрикат выручит вас после трудового дня. Его можно применять в пирожках, пирогах, блинчиках и кутабах. Обжаренный мясной фарш-полуфабрикат – отличное дополнение к макаронам, к вермишели, ну и так далее.
Я настоятельно рекомендую вам приготовить обжаренный мясной фарш полуфабрикат. Это палочка-выручалочка для каждой женщины, особенно для занятой. Всем приятного аппетита! Дорогие мои подписчики и гости моего канала, а готовите ли вы полуфабрикаты? И если да, то какие полуфабрикаты применяете в своей кухне? Пишите в комментариях, я всегда открыта к общению. Очень надеюсь, что мое видео понравилось вам. Не забывайте ставить лайки, подписывайтесь на мой канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Или просто заходите в гости. Буду рада встрече с каждым из вас. Пока-пока и до новых встреч!